Здравствуйте, я хочу рассказать такую небольшую историю, связанную с Еленой Марцелловной, если Пожалуйста, это можно. расскажите. И почему Если я с потом поставите цветочком. на рояль, выйдете, я скажу, что это от Это вас. от меня. Да, обязательно. Я почему пришла с цветочком, почему пришла с синим цветочком. Когда я приехала жить в Москву, когда меня пригласили в Москву работать, и вскоре я вышла замуж, и вот у моего мужа был замечательный совершенно человек, дядя, потрясающий совершенно, огромный, красивый, шумный. Я таких красивых людей никогда не видела. Он был профессором геологии. И когда он пришел нас поздравить, как мы поженились, он пришел нас поздравить и узнал, что я артистка, и что у меня концерт вскоре будет с Великановой, он сказал: «Геленочке, от меня большой привет». Конечно, Елена Марцелловна никогда не знала этого человека, но привет я передала. И он сказал, когда у нее будет ее сольный вечер, я приду к ней, и я приду к ней с цветами. И вскоре он ушел из геологии, ему не нравилось, как разрабатывают нефть в Советском Союзе, он ужасно огорчился, обиделся на всех ученых, бросил науку и ушел. У него было огромное имение под Москвой, он так называл имение. «Я уехал в свое имение», говорил он шумно так. И когда мне бывает плохо, я включаю пластинку, свой патефон, говорил он, и слушаю Геленочку. Я слушаю: «Ой, ты рожь, ты о чем поешь?» И плачу. И вот я приду на концерт Геленочки с синими цветами. Я принесла сегодня синий цветок, нет больше нашего Игоря. Он внезапно так ушел от нас. И он не успел принести синий цветок. И я сегодня от Игоря, от нашего замечательного дяди Игоря Зерчининова, цветок Елене Марцелловне, тот, который он не успел ей принести. Ну, а поскольку мой жанр называется сатира и юмор, то, может быть, от лирического и грустного, может быть, к лирическому и смешному. У меня в театре, здесь в театре эстрады идет спектакль, который называется «Соло для кровати со скрипом». И написал Лёва Новожонов. Лёва Новожонов. Я хочу несколько монологов из этого спектакля. Спектакль называется у меня «Соло для кровати со скрипом». США, Нью-Йорк, статуя свободы. Дорогая статуя свободы, пишет тебе статуя колхозницы, что стоит в Москве на ВДНХ. Извини за неразборчивый почерк. Писать приходится одной левой, потому что в правой у меня серп. Держать тяжело, да выбросить не могу, потому как символ. Так и стою с серпом с тех пор, как изваяли. Эх, покосить ба! Да не могу. Надо серп держать. Как говорится, у каждого своя ноша. У кого серп, у кого молот, у кого бронзовая кепка. Кому на ветру выпало стоять, на самом сквозняке, а кому у ресторана Арагви, как нашему Юрию Долгорукому. Конечно, он князь, у него связи в Моссовете, а я простая крестьянка. Погоды у нас стоять ничего себе, вот только голуби страшно гадят на голову. А голову мне не мыли аж с 24-го съезда КПСС. Говорят, в стране шампуня нет. Куда же его подевали черти? Выпили, что ли? Я же женщина еще не старая. Мне нравится, хочется мужу своему. Он у меня рабочий. Так сказать, гегемон. Всю жизнь рядом стоим. Напиши мне, замужем ли ты? Мы статуи должны держаться друг дружку. Жду ответа, как соловей сессии Верховного Совета. Твоя колхозница. Дорогая колхозница, очень рада была получить твое письмо. Я, правда, по-русски не бум-бум,
Но мне помог бы провести мой friend Майкл, который приехал в Америку на постоянное место жительства из России. Майкл пока без дома и без работы, поэтому он живет внутри меня. Ты спрашиваешь, замужем я или нет? Но мы, американские женщины, не всегда стремимся выходить замуж. У меня с Майклом, как это тебе сказать по-русски, свободный love story. Я не скрываю, мне бывает приятно, когда Майкл ночует внутри меня. Насчет голуби ты не беспокойся. Американские голуби такой же crazy, как и советские. Они гадят и на меня, и на статую президента Линкольна. Это и есть демократия. Да, кстати, большой тебе привет от Майкла. Он хорошо тебя помнит. Он, когда жил в Москве, часто ходил на ВДНХ пить пиво с Вобла. Я не знаю, кто такая Вобла. Наверное, это женщина, которая была у Майкла до меня. Он так часто ее вспоминает, потому что все время кричит «Вобла!». Целую тебя. Твоя свобода. Эх, свободушка! Подружка моя заморская! Мой рабочий гад ушел от меня. И знаешь, кому? К этой Венере Милосской из Музея изобразительного искусства. Сказал мне, ну, к этой, знаешь, к безрукой. Сказал мне, что я ему уже не пара, что она итальянка, у нее темперамент, а я ему не подхожу ни как женщина, ни как статуя. Сказал мне, что она хоть и старше меня, выглядит лучше. Конечно, лучше. Она же в музее стоит. Там руками никто не позволяет трогать. А попробуй она, как я, на улице и в мороз и в зной. И когда голуби тебе на голову, кэш! И каждая собака норовит ногу задрать. Я думала, мой подурит, да перестанет. Где уж тут бросил свой молот и был таков. Мало мне серп держать, так теперь еще и молот. Да я этой Венере, этой Милосской, этой безрукой, я еще и ноги пообламываю. Да я в общество охраны памятников жаловаться буду. Как хорошо, что моя мамочка, скульптор Мухина, не дожила до этого позора. Дорогая моя Ко, я не знаю, как тебе утешить. Может быть, тебе надо было родить такого маленького, такого железного рабочего с крошечным молоточком. Поверь мне, все мужчины одинаковые. Мой Майкл тоже не подарок. Он тоже изменяет мне. И знаешь, с кем? С садовой скамейкой. Он спал на ней. Я это видела. Мне сверху видно все. Что же мне теперь бросаться головой в Гудзонов залив? Но я еще нужна своей Америке, как ты, дорогая Ко, нужна своему ВДНХ. Выше молот и серп, дорогая Ко, твоя сво. Эх, свободушка! Случилось такое! Не знаю, как раньше тебе об этом писать. Ах, тут мимо меня однажды грузовик проезжал, а на моем мужчина-красавец, бицепс его, бородово, в центре живет, там и работает, кариатидом или атлантом, шут его знает, балкон подпирает, а его мимо меня с реставрацией везли вместе с балконом. Машина остановилась на светофор, мы с ним перемолвились. Он меня спрашивает, что завтра делаете? Я говорю, что? Вот что! А он говорит, да толстовым это серп, бросьте-ка вы его и приезжайте ко мне на вечеринку, мое возвращение с реставрацией праздновать. Компания подбирается, Петр Первый на одну ночку из Ленинграда примчится, Гоголь, Достоевский, танк Т-34 с 45-го километра. Мужского полу достаточно, а вот женского не хватает. Крупская да родина-мать. Разве с ними натанцуешься? Плюнула я на все и поехала. Эх, вечеринка удалась на славу.
Петр Первый как с цепи сорвался. Всю ночь бил себе в грудь и кричал, что это он, Петр Первый, перестройку придумал. Но что при нем такого не было, чтобы народу водку по талонам продавать. Он бы тогда Полтавскую баталию не выиграл. А танк Т-34 всю ночь приглашал меня танцевать. Ох, уволень, все ноги мне отдавил. А ствол у него, придумают же такое. А этот, как его, этот бюст Черненко предлагал мне все бросить и ехать к ним на родину. А этот мой сосед по ВДНХ, памятник советской космонавтики, сексуальный маньяк. Фу ты, срамотища! Но мне больше всего понравился старичок один. Мичурин. Естествоиспытатель. Всю ночь сидел в уголочке. Что-то скрещивал. А потом выяснилось, что он ворону скрещивал с газетой «Советская Россия». Хороший результат получился. Газета каркает. Скрестил он и предложил мне руку, сердце и свой микроскоп. Пошла я за него, свободушка. Хорошая получилась пара. Я простая крестьянка, и он трудовой интеллигент. Целую тебя. Пиши мне, твоя Мичурин